Минске Путина фотографировал не только придворный пул, это вот то, как Лукашенко отомстил Путину. Но и, естественно, чужие фотографы были. А, как вы знаете, Путина и первых лиц фотографируют и снимают через специальные фильтры. То есть они накладываются, и вот когда его показывают бодренько, ну все равно, конечно, вот эти вот щеки, эти шары теннисные, которые он проглотил как хомяк, нельзя спрятать. Но как-то приходится его, вот получается, камуфлировать. А тут чужие фотографы без фильтров сфоткали, и получилось, мягко говоря, не очень хорошо для Путина. Вот он реально выглядит как безумный старик, в глазах которого застыла вот эта деменция, пустой взгляд, расфокусированный, сквозь тебя смотрит. Я вам сейчас... Вот, смотрите это фото. Какой-то вообще просто... Вот это альфа-самец. Да. Дед, ты просто сиди уже, уймись, уйди с этой войной, иди сиди своих там внуков в Китае говорящих нянчи. Ну, сначала, конечно, через Гаагу, а оттуда ты уже никуда не уйдешь. Так вот, я обратил внимание, что кремлевские СМИ постоянно издеваются над Лукашенко. Это правда. Во время его визитов в Российскую Федерацию постоянно показывают, вот, как ему тяжело. То снимут, как он с трапа спускается, еле шкандыбает. Путиным никогда так не сняли. А Лукашенко, пожалуйста. То специально снимают, как он хромает. Ну, то есть вот они так издеваются. И тут Лукашенко, конечно, отыгрался с этим потухшим стеклянным, значит, Путиным. Да. Кстати, друзья, не забывайте подписываться на этот канал. И двигаемся дальше. Министр иностранных дел Словакии заявил, что необходимо найти способ сотрудничества с Россией, а возможно, внимание, и простить все то, что произошло. Простить войну. Ну, а чего бы, да? Я когда прочитал, думаю, ну вы там вообще специалисты, конечно, по пробитию дна. Вот вы обратили внимание, все те, кто так или иначе вот связан, аффилирован с Путиным, у них нет каких-то рамок, границ, не то что приличия, вообще каких-то базовых моральных вот этих аспектов у них вымараны они полностью. Мы не хотим войны между Россией и НАТО, потому что это была бы Третья мировая. Мы хотим, чтобы конфликт был урегулирован мирным путем. Добавил вот этот министр иностранных дел Словакии Юрай Бланар. Ну, а глава МИД Украины ответил ему, что те, кто не потерял никого в этой войне, не имеют права делать такие заявления. И цитирую Сибигу, нашего министра иностранных дел. Юрай, чувство безнаказанности России является основной причиной ее преступлений. Наивно ожидать, что преступник прекратит свои действия, если его преступления прощают, а не наказывают. Россия ударит и по другой щеке, а те, кто не потерял никого в этой войне, не имеют права делать такие заявления. Кстати, Сибига молодец, он всегда оперативно и довольно хлестко отвечает и по делу. Теперь для вот этих прощателей, гнилых, с гнилыми душами, прощать должен тот, кому причиняют зло. Я так считаю. То есть это явно не министр иностранных дел Словакии. Ему добро причиняет Россия. Кошелькам теневым действующего правительства Россия причиняет добро. Для того, чтобы хотя бы рассуждать на эту тему, вот хотя бы рассуждать, я рекомендую сделать очень простую вещь. Приехать и пожить месяц в Харькове. Ну или в другом прифронтовом городе. Поближе к фронту желательно. Причем не самому. Он сам может быть отбитый просто. А взять свою семью, приехать, поселиться в Харькове. И каждый раз, когда звучит тревога, когда прилетают шахеды, кабы, ракеты, баллистика, крылатые, заглядывать в глаза представителям своей семьи, видеть вот эти расширенные от страха зрачки, видеть плач постоянный от страха. Вот тогда многое станет на свои места. Но, конечно же, этого не произойдет. Куда там? Кстати, венгерская делегация дальше Ужгорода не ездит. Отказались даже, естественно, и в Бучу, и в Ирпень съездить, посмотреть своими глазами. Такие, знаете, циничные. Орбан был тут транзитом в Москву. Было такое дело, но ради Путина Орбан может и вот так вот прям куда и в ад может. Недавно видел видео это, где он говорит про войну.
Он аж заикается. Это война, война. Дрожит весь, аж трясется. Украина, это война, нам она не нужна. Сиди спокойно, тебе до весны осталось. Вот не так уж и много. Иранский режим начал масштабную охоту на шпионов. Муллы призывают народ поучаствовать и публикуют советы, как поймать шпиона. Спасибо Дональду Трампу. Сейчас там такие чистки начнутся. Уже начались, кстати. Вот в атмосфере этой нарастающей паранойи в Тегеране по всему, значит, городу установили контрольные пункты. Вооруженные силы там патрулируют улицы. Сотни людей арестованы, уже около 1000 человек, больше даже арестовано. Прохожих останавливают, обыскивают телефоны. Значит, власти призывают поучаствовать в охоте на шпионов и публикуются советы, как же распознать шпиона. Те, кто надел солнцезащитные очки или шляпу в темное время суток, это сразу под подозрение попадают. Признаками шпионов называют также приход и уход людей в их дома в необычное время. Закрытые шторы, например. Если пикап, груз накрыт, там тоже шпион. В общем, как в худших традициях Советского Союза, любой человек в темных очках в шляпе сразу шпион. А если с фотоаппаратом, а если иностранец, все просто. Реально же, помните эти советские фильмы, где дети... Так, дяденька с фотоаппаратом в клетчатой кепочке, точно шпион, будем за ним следить. Я представляю, идет нормальный человек себе, и детишки за ним, значит, по углам. Вот, но поощрялись же такие. Павлик Морозов стуканул на своих родных, конечно, молодец.